Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Для борьбы с терроризмом важны совместные усилия. В этом мнении сошлись президент Украины Петр Порошенко и вице-президент США Джозеф Байден. Американский политик подтвердил, его страна имеет четкие доказательства того, что ракетный выстрел по малазийскому лайнеру был сделан с территории, контролируемой боевиками. Президент Украины выразил благодарность Джозефу Байдену за последовательную поддержку Украины. В Британии все больше склоняются к версии, что Боинг малазийской авиакомпании на территории Украины сбили боевики, пока убедительная информация не докажет обратное. Об этом заявляет представитель премьера Дэвида Кэмерона. Напомню, в катастрофе самолет погибли 10 британских граждан. Сегодня станет известен состав делегации ОБСЕ, которая направится в район крушения самолета в Донецкой области. В МВД отмечают, когда украинские сотрудники службы по чрезвычайным ситуациям попали на место катастрофы, они увидели, что к этому моменту были ограблены сумки и чемоданы погибших. Мародеры забрали деньги, драгоценности, спиртные напитки, телефонные и банковские карты. По результатам прослушки стало известно, что террористы думают, как обналичить деньги с банковских карточек иностранных граждан. Рассказал советник министра МВД Антон Геращенко. Спасатели работают над дулами автоматов боевиков. Террористы отбирают у них все вещественные доказательства, отмечают в СНБО. В то же время ОБСЕ призывает всех присутствующих на месте авиакатастрофы не трогать доказательства, не передвигать и не уничтожать. Обломки лайнера, оборудование, личные вещи пассажиров. Эксперты в ОБСЕ обстреляли сепаратисты. Сотрудников миссии перевезли в безопасное место. Об этом сообщил австралийский премьер Тони Эбботт. По его словам, ни один австралиец не остался равнодушным к трагедии в Украине. На Зеленом континенте внимательно следят за ситуацией вокруг расследования. По последним данным, в авиакатастрофе погибло 28 австралийских граждан. Мы хотим, чтобы Совет Безопасности ООН издал обязательную резолюцию для полного, независимого, всестороннего международного расследования, которое предоставит доступ к обломкам, месту падения, черному ящику и всему тому, что сможет пролить свет на эти события. Мы очень плохо относимся к странам, которые облегчают убийство австралийцев. Мы не позволим России умыть руки и уйти от ответственности. Террористам не удастся избежать международного трибунала, заявляет глава СБУ Валентина Наливайченко. Он подчеркивает, имеются доказательства, что ЗРК «Бук-М» вместе с экипажем был переправлен с территории России. Те, кто нажал на гишетку, террористы и военные из Российской Федерации, добавил он. Валентин Наливайченко пообещал, что их фамилии будут обязательно установлены. Он напомнил боевикам, что погибли граждане Нидерландов, страны, в которой находится Международный суд. На месте падения авиалайнера Boeing 777 обнаружены тела 186 погибших. Об этом сообщают в пресс-службе ГосЧС Украины. Определена площадь поисковых работ в 25 квадратных километров. Уже исследовано около 18 квадратов. Водолазная группа обследовала часть входящего в поисковую территорию водохранилища. В работах принимают участие 100 спасателей, а также 70 человек личного состава от МВД. Задействовано 18 единиц техники. И уже определено гражданство всех погибших в крушении Боинга 777. Данные обнародованы на сайте малайзийских авиалиний. В обновленном списке 192 поданных Нидерландов, один из которых имел второе гражданство США. В списке также значится 44 малазийцев, включая 15 членов экипажа, 27 граждан Австралии, 12 Индонезии. Еще 10 жертв катастрофы поданы Великобританию. одного из них было второе гражданство ЮАР. Среди погибших четверо Трое немцев и столько же бельгийцев, трое филиппийцев, один гражданин Канады и один Новой Зеландии. Национальный банк Украины делает шаги, направленные на развитие в Украине ликвидного рынка государственных ценных бумаг. В частности, на тендере по поддержке ликвидности 16 июля регулятор выдал кредитов рефинансирования на общую сумму более 5 миллиардов гривен по 14,25% годовых срок 3 месяца. Всего рефинансирование на таких условиях получил 21 банк. По словам главы НБУ Валерия Гонтарева, соответствующий тендер проводили без ограничения суммы. Необходимый объем ресурса мог получить любой банк, владеющий государственными и ценными бумагами. Именно это условие, отметила Валерия Гонтарева, является существенным шагом к развитию рынка капитала в Украине мы объявили тендер процентный на 90 дней без ограничения суммы. Поэтому любой, кто имеет государственные ценные бумаги, мог прийти на тендер и в полном объеме купить то, что столько ресурсов, сколько ему надо на срок 90 дней. И это на самом деле наш первый шаг к тому, что мы начнем очень активно развивать капитальные рынки. рынки первым нашим шагом к развитию рынков капитала в стране это полностью абсолютно ликвидный рынок государственных бумаг. Поэтому это наш первый шаг. То есть ставка теперь начинает в стране что-то значить. Вот. Дальше будет весь инструментарий. Вы этого очень скоро увидите, какой будет инструментарий Национального банка. И рынок ВГЗ как приоритет по развитию рынка капитала. Только после того, когда мы построим полностью ликвидный рынок государственных бумаг, мы будем передвигаться в следующий сектор. Заявление Кремля о точных ударах по Украине ⁇ политическое давление. Что касается возможного вторжения России, идея русской интервенции постоянно забрасывается в информационное пространство, отмечает глава Мид Павел Климкин. Но такая интервенция в мировом масштабе тотально изменит восприятие безопасности и приведет к абсолютно иному развитию в отношениях между мировыми державами, уверен дипломат. По мнению главы МИД, Путин может остановить Путина может остановить или реакция в самой России или реакция международного сообщества на нарушение международного права. Хотя Россия уже нарушила все, что возможно и невозможно, но определенные принципы все же существуют, отмечает Павел Климкин. Вы знаете, на что я отмечаю? Офицер службы безопасности России Илья Богданов перешел на сторону Украины. Военно обвиняет российского президента Владимира Путина в разжигании войны. В Украину мужчина приехал из Владивостока. Свой поступок объяснил тем, что больше не может слушать ложь, которую транслируют российские телеканалы. А также заявил, что его позицию поддерживают многие коллеги с ФСБ. Перед тем, как решиться на такой рискованный шаг, российский силовик заявил, что надежно спрятал свою семью и убежден, что теперь ей ничего не грозит. Офицер ФСБ уверен в победе Украины и готов бороться простым добровольцем против России. Аэропорт Луганска разблокирован под контролем украинских военных и юго-восточная часть города. Также подразделения сил АТО вошли в аэропорт Донецк. Наступательные действия ведутся в районе городов Лисичанск и Северодонецк. Национальная гвардия при поддержке артиллерии вооруженных сил Украины заблокировала важный транспортный узел Донбасса, который является ключевым на востоке Украины. Вооруженные силы продолжают освобождение населенных пунктов Украины от группировок боевиков. Но Славянск возрождается. Восстановлены линии электропередач, ведущих к городу. Они получили серьезные повреждения во время боевых действий. Электрооборудование в городе начали восстанавливать 5 июля. А сегодня утром энергетики уже должны подать напряжение в Славянск. Возобновили движение всех маршрутов общественного транспорта. Вновь работает санэпидемслужба. Ее бригады проверяют питьевую воду в частных и общественных колодцах. Сейчас в Славянске работают три группы по выявлению и оценке последствий боевых действий. Суд села Новоусмань Воронежской области вчера выпустил постановление об аресте украинской летчицы Надежды Савченко. Нашу соотечественницу обвиняют в совершении тяжких преступлений в отношении граждан России на территории Донецкой и Луганской народных республик, написал адвокат летчицы Марк Фрейгин на своей страничке в Твиттере. Но тем временем Надежда Савченко написала письмо президенту Украины Петру Порошенко. В своем послании она попросила главу государства прежде всего помочь стране. Летчица пишет, я-то выдержу, а вас я искренне прошу помочь Украине. Хочу верить в то, что у вас все получится лучше, чем у предшественников. И на нашей земле наступят мир и согласие. У вас для этого есть все возможности. И верю, что есть желание и мудрость, написала Надежда Савченко. Далее на БТБ анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Евросоюз опубликует новые критерии санкций по Украине против лиц и компаний, в том числе из Российской Федерации. После этого будет продолжена работа над составлением перечня лиц и компаний, которые попадут в новый санкционный список. В Австралии день траура в связи с крушением боинг 777 малазийских авиалиний в Украине. Австралия потеряла в катастрофе 27 своих граждан. Кроме того, в Сиднее состоится встреча министров торговли стран Большой Двадцатки. Будут обсуждать вопросы мировой торговли и защитные пошлины. С казахстанского Байконура запустят ракету-носитель с четвертым биологическим спутником «Фотон-М». В двухмесячный космический полет вокруг Земли отправятся пять киконов, мухи-дрозофилы, микроорганизмы и семена высших растений.